Вижу, вы как мебельщик выбрали очень правильный стратегический ход. Вы разместили мебель на компании, которая занимается строительством печей и каминов. Однако у меня вопрос. А если печь или камин разжечь, из росту ничего не будет. Он служит поколениями. А мебель из шкуры или кожи, как быть с ней? С ней быть очень просто. Ставишь ее около камина, садишься на нее, она очень удобная, комфортная, и отдыхаешь, поглядывая на огонь, вот, и наслаждаясь теплом от данных изразцов. Вот так с ней.